Я попадаю в зиму, как в реванш. Беру последний ряд и засыпаю. Взлетаю, но не достигаю дна. Сон нестерпим, но это лишь местами. Вся боль и пристань, снег, который брат земли моей и необетованной. И бьет рассвет кровавый до утра. И никогда уже не перестанет безумный сон. Да, слово не волшебно. Хотя я верю только лишь ему. И ухожу, взрезая словом небо, в котором без ответа утону. Случайных нас, похожими путями, водило лето, но не привело. Конечный пункт стирается дождями и медленно стекает под уклон на остановке дамы и котомки, баллонки и несложный антураж. Водитель извинится за поломку, она не извиняется вчера. Но в час, когда закат немного клетчет, за проводами, трубами и ЭЦ, ни времени движением бесконечным, пинающим немедленный прогресс, а грустью о невыбранных маршрутах, что временем упрятаны в чулан, мы будем живы так, сиюминутно, забыв про современные дела. Коля, мы, наверное, выходим по одному разу, поэтому ты не остановишь, ладно? Да, конечно. Закрытый месяц. Закрытый.